Всем привет! Сегодня я буду улетать в Москву, покорять Москву, потому что я буду выступать в Москве, потом буду лететь в Санкт-Петербург и погнали! А вот это аэропорт Астаны. Он такой большой и красивый. Погода не очень, мне очень холодно, тем более с утра. Очень большой, очень реально большой. Нам теперь надо найти своих. Они там. Сейчас будем сдавать вещи на проверку, что у нас в чемодане. И сами посмотрим. Мы же такие высоко. Мы идем паковать этот багаж большой. Я еще кое-что расскажу. Кто еще не знал, у меня есть свой инстаграм. Обязательно на него подпишись. И там все прочее сделай. А мы погнали паковать наш багаж. А мне нравится процесс упаковки нашего багажа. Уже прошли паспортный контроль. Скоро будем садиться в самолет. Я сейчас вам покажу, какие самолеты вообще есть. И я буду вам показывать самолет, мини-рум-тур по самолету. Это все в одном дне. Первый день, первая серия. Вот. И посмотрите обязательно все серии. Ну, а я не буду болтать, вам буду показывать самолеты есть. Сейчас еще один покажу. Вон там. Мы на этих самолетах будем лететь в Москву 3 часа. Круто. Нам, наверное, будет там чуть скучно, но мы сейчас уже будем выходить в самолет. Скоро. Я ваши года не летала. Да. Здравствуйте. Подарки. Это наушники такие классные. И мне еще сейчас должны принести подарок. Я буду сейчас смотреть «Ральф против интернета». Ну и там еще много мультфильмов. Что же такой самолет? Катя уже заснула. Даша смотрит то же самое мультики. Я еще один подарок получила. Али, это сумочка. Мини-сумочка. Смотри, что там. Первое, что я видела, это мини-карандаши. Сейчас посмотрим. Потом, что я увидела еще? Спасибо вам, Аби. Круто. Стой. А это что, интересно? Короче, там будем разбираться вместе. Так, самое большое письмо от Али. Что? Обожает книги. Интересно. Вау, какая ручка. Я погнали разбираться.
нравится, что это начнем пускать души. Потому что они мне попали в первый. Так, такие карандаши. Классные очень. Круто. Я их оставляю туда, чтобы потом сделать. Так, карандаш. Вы уже видели. Ручка. Как она открывается? Короче, я вот это все кручу, и она открывается. Давайте посмотрим, как она пишет. Она черно пишет? Круто. Ставим эту ручку обязательно. И да. Вот мне что и больше интересовало. Мы тут собираем домики. У нас 3D домик, который нам подарили. Как вы дали? Дали, но мы собираем. Вот такой мы сейчас, это самый легкий был. Сейчас мы второй уровень сложности. Будет красненький, а третий вот так. Я уже с Кристиной. Мы уже покушали, наелись. Я до сих пор в куртке сижу, она в кофте. Нам еще сколько осталось? Нам еще... Давай, Кристина. Ну вот, короче, мы уже посмотрели даже мультики, но не досмотрели. Ральф против интернета. С помощью вот этих наушников. Кстати, спасибо вам, Авиа Астана. I love you. Но не до конца. Потому что... Да. Ну вот, и когда мы приедем в Москву, я вам тоже покажу мини-экскурсию по Красной площади.